Здравствуйте, уважаемые телезрители, интернет-зрители. Сейчас будем заводить «Газель» ЗМЗ 405 двигатель. Самый бесшумный двигатель, существующий в России в серии партии 405 двигателей. Эксклюзивный выпуск. Подожди, открой капот. Я сейчас... Открыл? Подожди. Так, что там? Заводим? Да, заводим. Двигатель чистый. Год назад только на мойке был последний раз. Двигатель, говорит, чистый, последний раз на мойке, говорит, год назад только был. Пацана, двигатель вообще не шумит. Тихо работает. Почти как у Майбаха, да? Да, и мы хотим выяснить причину, почему двигатель на холодный вот так стучит, шумит и издает какие-то непонятные звуки. Если кто знает, помогите решить проблему. А то пацан уже на туре весь измучился, уже хочет капитальный ремонт сделать. Нет. У моего дедушки был трактор, почти чуть-чуть потише, короче, да, работал двигатель трактора. Годен все новый, ГАЗ 4-го поколения, бронепровода, свечи, катушки новые, шейщики все новые, стартер новый, картер новый, свечи новые, ничего не сказал. ТРМВ новое, ТРМВ новое. Болт на хомуте тоже новый. Короче, у тебя люди что-то делают. Два варианта у тебя. Первый вариант. Заехать к мастера, пускай сделать капиталку, ну, как минимум диагностику. Второй вариант. Вытащить двигатель, где-нибудь в безлюдном месте поставить, купить бензин, облить бензином и поджечь. Это второй вариант. А, еще третий вариант есть. Можно на металл сдать. А сейчас самый другой заходить на сторону. Опа, опа. Баклажки тоже сыпаются. Моя баклажка. Вот. Сейчас включаем свет. Ага. Включаем здесь подсветку. Вот так. Красиво. На нейтралке ручник, салам алейкум. Это что у тебя? Ручник, торчок, коробка. Понял. А что с ним? Ну, такой ход. А, легкое касание, короче. Это Подожди, вот подожди, что там? Это называется легкое касание. Да, и вот... И вот так вот, вот можно... когда едешь, вот так, тебе скучно, да, вот так раз играешься, вот так, вытаскиваешь, бросаешь. А, попадешь или нет, да, во время движения? Да, вот. Метко отрабатываешь, метко, свич не попал. А у тебя, Ну, походу, значит, сенсорная коробка, да? Все, я тебе говорю, вода, вода. Пальцем Я переключаем. же тебе говорю, легкое касание. Все. А почему так, а? Не знаю, вот так давно, откуда знаю. Да? Как с салона выгнал, так было, да? Я тебе говорю, вот почему вот так оно должно быть? Оно так не должно быть. Не, я понял, специально походу сделано. Вот ты едешь, да, и у тебя что-то с коробкой стало. Ну, И ты хоть что-нибудь там сделал, да, там? Раз отсюда вот так нырнул, короче, голову сунул туда. Посмотри, что там, видишь, резьба. Она должна вот так закручиваться, походу, вот сюда. А, ну да. Ну закрути. Да, да, по идее, прикинь. Да? Без меня что ты делал бы вообще? О, смотри, начинает работать. А обороты сними, обороты объясни. Сними обороты. Видишь? Так, кто чем может, помогите с советом. Почему у него скачут до вот так обороты? На газу, на газу. Именно на газу такая И фишка. это, помогите, да, вот это что такое? Вот это вот, Что помогите. нужно помочь? Неужели на всех газелях вот так вот? Салам алейкум. Не, подожди. Тебе нужно вот эту канитель открутить, 4 болта, да? Поднять его вот сюда,
эту сунуть и закрутить его. Все, да, есть отвертка? Отвертка-то есть, блин. Да, и отвертка, сейчас замутим. Отсюда нельзя что закрутить его? Нет, нет, давай отвертку. Смотри, Что? смотри. Да я знаю, я его делал уже. Ну вот так делаешь? Но это понятно, ты мне дай отвертку. Почему отверткой вот до сюда закручиваю, смог закрутить? А, да? Смог закрутить? Все, отключаю. Давай закручиваем. Всё. Да, и руки пачкают его. Держи тогда. Да то рука не пролезет. Перчатки для чего, которых нету? Чехотчик остановить. Пакеты, из город летающих пакетов сейчас. Опа, что там? Картонки, да, сыпаются? Что они все сюда приезжают мусор выбрасывать, что ли? Кому не лень, блин. Ну, да. А, давай да это. Чё надо? Достань да вот эту штучку, чтобы открутил ее. Чё надо? Чего на бензин? Не, ну подожди, давай докручивай. Ты будешь делать, нет? Йоу, what's up? Может так легко, что ли, а? Да туда не достанешь его, что закручивать. Все. Все? Надо еще. Все надо, да. Что бы ты без меня делал? Если вот эту резинку так не держал бы, все. Ничего не вышло бы. Короче, ремонт своими руками. И ногами. Не, ну я-то, видишь, я ремонтирую только не своими руками. Вот, все. Главное, что в правой руке дурь гуляла. А дур- Ну, хотя бы прогуливалась. Все. Все, да? О. По-моему, троить тоже перестал, да? Нет, троить не перестало. Не перестал. Пробег что кричит? Пробег? Да. Сколько там? 800 тысяч? 484, да? Нормально. За МЖ, да, 485 же. Новый почти газель. Даже там вот тут покупать будет потом газель. Да? Спалят, да, и не купят. Спалят без... Не, я когда буду капремонт. Руль смотри. Фри фа фа фа. Руль смотри, двумя руками нужно захватывать. Выверни тебе колесо туда. Давай. Ой, да, чё у тебя с рулем? Не знаю, я вот так я себя мучаюсь. Конкретная гидравлика, да, у Да, тебя? это сделай, да. Стекла, с этой стороны. Короче, вот такая вот газелька есть у нас. Здесь что-то тоже лежит, да, подсветку тоже пацан установил вот такую здесь. Чисто светодиодная лента такая есть. Держатель, короче, для чего-то. Держатель для руки, короче. Это тогда Да, рука руку кого ставь. устала, раз крутит руль. Раз закинул локоть туда, раз прижал и все. И поехал. А так можно было печку тоже включить. Вот смотри, как у меня дует. Печка от Майбаха. Нормально дует. На камере же не видно, как дует. Нет, ты говоришь у себя, да, как дует? Ну да, у тебя получше греется. А теперь пойдем заведем. Радиатор вот здесь находится. Вот, под этой пластмассовой штукой. Смотри, квадратная. Да, я понял тебя. Пойдем теперь заведем мою. Надо, да. Сравним. Не хочу я. Ой, да что с ней так стало, вода перестала быть, а? Да?